Значит, так как ты ехал, прошел дождь, ну и решил на повороте повернуть, услышал шипение. Шипение, я так понял, что которое попало именно то ли в печку, то ли на трубки, ну на что-то, короче, попала вода. Значит, на Весте есть у нас вот такой лоток, вот. Здесь стоит бачок, здесь стоит бачок. Значит, бачок легко снимается. Вот, значит, вот это у нас сбоку. И на одном один болтик. Значит, вот. Сняв его, я понял, что забито отверстие. Вот это вот забито отверстие. Смотрите. Здесь земля. И пробить ее прям очень легко. Вот. Так что таких отверстий, да, кстати, таких отверстий два. Здесь и вот здесь, слева и справа. Вот. Еще у нас попадает листва. Убираем ее. Все. Да, для того, чтобы открутить этот пластик, нужно открутить боковые. Здесь вот раз, два, три болтика. Ну и тут я снял пластик тоже. Значит, с этой стороны то же самое. Вот. Откручиваем болты. Ну, я вот снял одну щетку. Вот. Потому что мне надо было именно в ту сторону полезть. Все, ребят, пользуйтесь.